Хороший Мы костер. будем шелок и сосиски. Ой, вкусненько, наверное, будет, да? Да. А сейчас пойдем куда? Куда? За песочек. За песочком, да. А папа меня ест. Ва, что-то. Целый набор у тебя полный, да, комплект? Да. Здесь овраг, да? Небольшой. Я очень яма. Да, и там можно собирать песочек, да? Давай, прыгаешь. Сейчас покажу, как я прыгаю. У нас Мариничка смелая девочка, да? Да. Прыг. Оп, молодец. И здесь вот смотри, какой здесь песочек хороший. Давай здесь насобираем, да? Вот так подставляй ведерко. И давай, греби. О, загребай. Вот так хорошо. Хороший, Это желтый. темненькие. Да, такой хороший песочек. Сейчас понесем. Софьюшка будет там играть у нас, да? Я все вместе делаю. Есть вместе? Давай, полностью. Ведерко полное. Давай. Вот этот песочек желтенький здесь бери. Вот тут? Да, такой желтенький, хороший. Вот, видишь, желтенький, какой хороший. Вот так вот катать. Понесли? Что? Я шла. Да ладно. Так тяжело. Да ладно, у тебя ведерко там маленькое. Лопатку потеряла? Или как? Лопаточку потеряла. Мама. Ой. Поднимаемся. Ой, залезли. Она условная. Неси песочек Софьюшки, высыпай. Софишка, они тебе песочек несут. Вот сколько мы уже песочка принеси Софьюшке. Да, мы тебе песочек принеси, чтобы ты играла. Вот сколько песочка. Нужно пересыпать. И положить на Ой. Почти добежали, да, и не упали. Мы будем сейчас бросать картошечку в костер. Да. Иди ко мне, мама тебя поддержит, Софишка, иди ко мне. А папа сейчас картошечку закинет в костер. Да, и мы будем ее потом кушать. Печеная картошечка, смотри. Ням-ням-ням. Это сколько нужно минут подождать? Минут 10? Да нет, минут 20. Минут 20 подождем, будем кушать печеную картошку. Да, все руки будут черные, лицо будет все черное, но вкусно. Какое красивое небо. Ух ты! Мариничка наслаждается природой, да? Да. Вместе с Софишкой. И вместе с родителями. Софишка, что ты там ищешь? Софика. Палочку нашла, да? Палочку. Вот такой вот она нашла. А я тут наслаждаюсь природой. Ой, как хорошо. Печется картошка в костре. Еще у нас есть домашние сардельки, которые мы сейчас нанизываем на палочки. Да, и сыр еще есть комовский, вкусненький. И мы сделаем такой вот шашлык, да, на природе. И будет очень вкусно. Сардельки уже на палке. Сейчас мы их обжарим. Палки очень экологически чистые, из натурматериала. Правильно? Дитё голодное сидит. Дитё сидит голодное, хочет есть. У нас большой костер. Нет.
О, и еще насколько много веток. А если мы сейчас все убросим? Аккуратно, чтобы крест не загорелся. Но на природе же нужно отдыхать. Угу. Какой костер у нас. Сейчас папа будет прыгать, да? Все, уходим. Да, вышел. Пойдем. Ну что? Еще песочка Как раз принести. там угли остались. Костер потушили и пошли домой. Уже стемнело.